В связи с нынешними ценами на на бензин джиперы начали осваивать близлежащие территории. Кстати, необычно было проведение в Сакуруе. Я думал, мы как-то будем елочки объезжать, но слава богу, это миновало. Доволен? Безумно, феерично, эмоционально и в десяточку. А так, собственно, прошел и весь джип-фест, начиная со старта. Встречает, регистрирует участников уже добрый друг, так сказать, автоспортсмен со стажем компания Авиас. Отметился, молодец. А чтоб покатушка была не в напряг, получи 15 литров топлива. Экипаж один. Бензин. Бензин. Газ, газ, бензин и дизель. Газ, бензин и дизель. Газ, бензин и дизель. 22. 22. Все, у нас регистрация, не отвлекается. Ничего себе. Тут да. Телевидение да. с камерой. Не отвлекаемся. Бензин, бензин. Это так серьезный процесс. Такой вот он старт. Не подпускается. Номер 7. Есть, спасибо. Номер, номер 4. Четвертый номер. Мне за него. Спасибо. Еще литра 40 я и я готов жить. Спасибо, спасибо, спасибо. Как настроение суток? Отличное, супер. Приехали специально к вам. Вроде бы как из Днепропетровской области, но только 200 километров от Днепропетровска. Откуда это? Это славный город Зеленодольск. Знаете, какая трасса будет? Или это пока нет, сюрприз, нет, да? Тайна. Тайна. Дивка, а у тебя как настроение? Бодрое, все? бодрое настроение. Да, доброе утро. Валентин, доброе, доброе утро. Доброе утро. Слушай, а ты в курсе какая? А, ты же строила. Нет нет, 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 да, нет, это я не я. Считает. Нет, нет. Вот. В двух словах скажи. В двух словах будет весело. Будут участки для того, чтобы можно было сделать ошибку. Тот, кто будет спешить, попадет в суру. Куда? Все Врет! Он все, Врю, он Врю, все врет! Ой, если бы так, нет-нет, сыру никто не нырял. Слава богу, двоечника в коллективе нет. Но некоторые мы сами пострадали. Ну, чуть-чуть. Кто и как конкретно они узнают об этом позже, а пока настрой боевой, давненько не устраивали полноприводный между собойчик. Целый месяц прошел. Застоялись? Утренняя чашка кофе. Ты со мной сегодня хоть Утренняя... Драйвовая чашка кофе. Я просто еще в каком-то шоке. Что там делал? Ну как, как обычно приняла трассу, проверила все повороты, завороты. Но это. Смотрю, вы так в дисциплину входите по взрослому. Я уже думаю, может, так начать тоже. Трассу ребята подготовили очень зачетно, молодцы, потому что на самом деле в черте города сделать такую трассу здорово. На самом деле здорово. Выходные дни можно проводить экстремально. Вы думаете, это экстремально касается только джиперов? Отнюдь. С 11 дня и до поздней ночи народ так отжигал. Кстати, обратите внимание на болельщиков. Болельщицу. Вся гонка именно на такой ноте. Вопрос чисто риторический. За кого так сердце рвало? Я за всех. Давай! Работай! Супер, супер. Это было интерактивно, мягко говоря. Ребят, вы точно уверены, что вам туда нужно? Уже не важно, а -а -а. уже не важно. Товарищи красавчики. нас ничего не отпало. и по всему телу. Отлично, все подготовлено, красиво организовано, все здорово. Ну Не скажу, что легко, тут результаты показали все сами за себя. Слушай, а как машины подготовлены? Как обычно, 30% у машин на результат а все остальные отдохнуть. Ребята действительно соскучились за драйвом. Когда мы сегодня собрались на битлайне с утра, то я поняла, что ребята ждут какого-то такого праздника. И он реально случился. Настоящий, мега драйвовый. На десерт, к слову, подали рок. Признаюсь, изначально я была настроена скептически. Ну, как и где в садовом центре царстве может оторваться по полной люд полноприводный? Доселе не была в Сакуре, абсолютно не представляя ни ее ландшафта, ни самой ее площади. Все-таки здорово иногда ошибаться. Но все равно, как они, хозяева, рискнули столько народу. Вообще, эта вся задумка появилась, на самом деле, очень спонтанно. То есть мы нашли кусок земли, который у нас был необлагороженный. И мы подумали, а почему бы нет, не совместить э, прекрасные ландшафты садового центра, даже я поправлю себя, садово-паркового центра, с таким, скажем так, брутальным видом спорта. Садово-парковый центр, развивайте его как центр досуга, я правильно понимаю? Да, конечно. Здесь в любое время года вы будете себя здесь чувствовать комфортно и уютно, потому что мало того, что здесь очень красиво, здесь еще куча развлекательных мероприятий происходит. У нас байдарки, стрельба из лука, катапульта, гончарный клуб. Детям нравится, взрослым тоже. Есть детская площадка с веревочным городком, батуты. Дети, во-первых, активно отдыхают, и, и родители тоже как бы спокойны, да, отдыхают в беседочках, то есть жарят мяско на природе и недалеко от города. А со своим мяском можно? Приедать? Со своим мяском можно, конечно. И это вот как одно из наших направлений. Мы на трассу потратили месяц, Тут месяц работала тяжелая техника. Вот, она у нас получилась. Мы даже не ожидали, что столько будет машин. Сакура Экстрим Фест – это у нас будет теперь ежегодное мероприятие. Да чего уж там ежегодное. Давайте раз в квартал. Хотя бы. Понимаю, что это весьма затратно, но хорошо ведь. Правда, тут кто-то из болельщиков сказал, что крэша маловато, мол, трасса для пятого класса. Но это ж не так. Ну, на самом деле, ограниченное количество времени, плюс непонятная погода осенью, мы рассчитывали на грунт. А сегодня, сегодня он замерз, да. Трасса по уровню сложности получилась достаточно средней. Это сделано для того, чтобы привлечь в наши круги. То есть, чтобы человек на обыкновенной стандартной машине приехал и чувствовал себя ну, уверенно, достойно, чтобы нивелировать какие-то мощные моторы, какую-то большую подготовку. Чтобы это было доступно, чтобы это была большая веселая, дружная семья. Посмотрели соревнования? Да, да. Ну, супер! Вообще, супер. особенно женщина, которая ехала на оранжевых на оранжевом джипе, да. хотели прокатиться. Нам сказали, что нас прокатит обязательно. Как вам не страшно? Нет. Нет. Сейчас гонки мне так понравилось. Было очень интересно смотреть на квадроциклы, которые, ну просто люди окунались в воду, им было не холодно, но смотреть на И это... Думаешь, им было не холодно? Им было очень холодно, но они это вообще не замечали. Ну это, это да. Адреналину хватило сегодня, да? Хватило, классно, квадроциклы вообще отожгли. Тебя не удивило, что в таком э, спокойном месте ревут моторы? Но меня удивило, что вообще здесь могло проходить соревнование внедорожников. Меня не удивило, зная а, о том, кто является учредителями, хозяевами этого садового центра. Угу. Я могу сказать очень большое спасибо Журавлевым, Любе и Диме, что они это делают. Что у них есть это желание, это вдохновение и та любовь и забота, с которой они проводят это мероприятие. Эти люди очень смелые, чтобы дать на растерзание, скажем так, такому количеству гостей свою территорию, Знаешь, что они это делают не это не бизнес проект, это там не ради денег в красном углу Ринга находится человек, который почему-то считает себя боксером, хотя на самом деле он должен разбираться в другом виде спорта. О, о, смотрите, вот это понял где вот эти штуки? О! Все обалденно. Доставьте ваши руки, потом помоете. Когда сегодня увидели легковую машину на трассе, люди сразу не поняли, что это. То ли организаторы поехали, то ли какой-то участник сумасшедший. На охоте вытворяли похуже вещи. На вот этой машине? На вот этой машине. Я, кстати, забыл задний привод включить. Шучу. Осторожно. Да что ж такое? Наши гости из Зеленодольска. Вот этот вот семейный дуэт, ребята, я вас обожаю, потому что когда звучит фамилия Кочет, это значит праздник состоится. Мы сегодня всех запускали, да? Да. 21 номер машин и 5 квадроциклистов. 31 номер машин. Ой, 31, да. да. Я, я уже, да. уже да, ну, да. Для этого нам и надо вдвоем работать. Все результаты посчитали, недовольных результатами нет. Мы свою работу сделали. Да, жалко, что вот не посмотрели, как они все ездили. Ну ничего. Потом с интересом смотрим твои передачи и, и думаем, ой, как классно там было. И вы молодцы. А как Мы... силы нашли соль на то, что сейчас организовывать праздник и праздник для такого количества людей, больше 500 человек сегодня. Да. Ты знаешь, наверное, люди устали немножко от всего. от всего, да. И, наверное, я не говорю часто, но хотя бы иногда. Хочется немножечко отвлечься и провести время в хорошей компании, в хорошем месте, с семьей. Особенно спасибо хочется сказать нашим партнерам. И кучу призов, отличных призов предоставили. И э, накормили, и обогрели. И напоили очень и, даже ну, вкусным глинтвейном. Я хотела, потому Оля, что меня. это... это так. Оля, честно скажу, минус 7 это холод собачий на самом деле. Это так не привычно. Лариса, надо минус 7, но никто не уходит. Кстати, да. Все очень красиво, все очень хорошо. Мне понравилось. Доволен? Жалко, что поехали а не на своей машине. А чего вы брод не поехали? Я следила за А я уже два раза топил. А, я, нет, у меня воздухозаборник низко стоит, поэтому не рискну. Глаза уставшие. Ну, готовились. Не все получилось. Раздатка подвела, а. ничего страшного. Самые, скажем так, э, я бы сказала, да, экстремальные парни. Ну, вам не привыкать к такому? Совершенно. Но когда мы на вас сегодня осмотрели, многие говорили, они сумасшедшие, зачем они лезут в воду? Я хочу мимо проходить, брод-то не глубокий был. Там было, ну, если в в два глубже. Кстати, как вы считаете, вот эта вот трасса, она имеет право быть с точки зрения тренажерного центра, возможно? Безусловно, безусловно. Отличная трасса. Она интересна и со стороны квадроциклов, и со стороны автомобилей, джипов. Ну, вообще, очень прикольно. Много адреналина и море удовольствия. Огромное Большое человеческое спасибо. спасибо. Да, Молодцы. Да. Трасса, зачет, организация. Прекрасная. Да. Тепло, уютно, комфортно. Молодцы. Одним словом, джиперскому движению гиб Гип. -гип. Садовый центр Сакура благодарит за сотрудничество всех партнеров мероприятия.